Ужас! Как бы я ни пыталась экономить на Лизе, но такое бы мне в голову никогда бы не пришло. Правда? Тебя мама никогда не заставляла ехать под поездом, чтобы на билете сэкономить? Нет. И в багаж в самолете не пыталась сдать? Нет. Офигеть! Тетя, а можно я стану вашим сыном? Что? Что? Я, по-твоему, плохая мать? Да я лучшая мать в мире! Ужас! Как бы я ни пыталась экономить на Лизе, но такое бы мне в голову никогда бы не пришло. Правда? Тебя мама никогда не заставляла ехать под поездом, чтобы на билете сэкономить? Нет. И в багаж в самолете не пыталась сдать? Нет. Офигеть! Тетя, а можно я стану вашим сыном? Что? Что? Я, по-твоему, плохая мать? Да я лучшая мать в мире!